Пацаны, такая проблемка, короче. Стук сзади на ВАЗ-2110. Вот, и непонятно, то ли полка это, то ли не полка. То есть причина вроде как выяснена. Одна из причин, по крайней мере. Это вот низ сидений. Вот, на десяточке. А прикол в чем? Смотрите. Отщелкиваем. А там, получается, входит металл в металл. Вот. Надо сделать что? Надо, чтобы была какая-то прослойка, короче, пацы. Прослоечка между вот этими ушами и пазами. Вот. Я думаю, из ткани сделать. Сейчас ткань накину, приколю. Так, вот так, пацы, смотрите. Короче. Ну, тупая тряпочка и на хомутик. Будет прослоечка. Не будет такого скрежета металл об металл. Вот. Это прям жесткая идея. АвтоВАЗа. Ну, как обычно. Вот. Ну, думаю, хватит надолго. Ну, может, у кого-то есть идеи попизже, как поаккуратнее сделать, получше. Пишите. Все, что, сука, умные до хера, да? Пишем, что рассказываем. Но главное, вот, situation. Сделать прослоечку. Сейчас, короче, соберу и покажу, когда перестала стучать. А то многие замечают, что когда сзади кто-то сидит, она как бы и потише себя ведет. Ну, надавят на эту фигню и сидят. Вот. А когда они сидят, какой-то стук непонятный. То ли полка, то ли не полка. Хер пойми, что. Ну, так. Я нового собрал. Все вставлено. Скрип, но это скрип какой-то другой херни, еле слышный. Вот, по крайней мере, стука нет. Вверху тоже все нормально. Ну, вверху плотненько село, там другая ситуация. Вот так вот, такая маленькая хитрость. Все, покедова, пацы. Всем добра, любви, с наступающими праздниками.